Я приветствую всех вас на канале, на моем канале, кто пришел ко мне. Я рада вас видеть. И сегодня в продолжении наших встреч я отвечаю на вопрос, почему дети храпят во сне и что делать, если такое есть. Храп у детей и у взрослых, он имеет разную первую причину. И поэтому там про взрослых тоже был разговор. По взрослым я буду делать отдельное видео. Сейчас у нас разговор идет только о детях. Почему дети храпят во сне? Во-первых, дети храпят во сне всегда, и 100%, только в том случае, если у него есть проблемы с носоглоткой, то есть есть, допустим, воспалительный процесс, который является, диагностируется как, допустим, тонзиллит, полипы, возможно. Это может быть ангина, хроническая ангина. И тут работа должна вся направлена на то, чтобы снять воспалительный процесс, который есть на данный момент у ребенка. Даже если он пришел в хроническую форму, все равно с этим можно справиться. И желательно, чтобы это все-таки произошло без операционных вмешательств. Операционное вмешательство – это уже крайние случаи, которые, уже прям вот крайние. Известен факт, еще чтобы я тут не точно сейчас скажу, но 50-е, 60-е годы, 50-е годы точно, в Америке удаляли практически у всех гланды, у детей при первом же подозрении. И дальше это продолжалось до где-то середины 60-х годов, пока не пришли к выводу, что это нехорошо, потому что гланды несут какую-то определенную функцию, определенные есть функции, и сейчас они расширяются, защитные функции гланд для нашего организма. И в первую очередь, конечно, это защита от вирусно-бактериальных воздействий, потому что первый удар принимает на себя гланды, и тогда в легкие уже это, если попадает, то в меньшем количестве. Есть еще определенные функции защитные, но сейчас разговор о другом. Как снять те воспалительные процессы, которые уже присутствуют у ребенка? Значит, в первую очередь, конечно, это все нужно делать не в острый период. В острый период это, естественно, уже приходится принимать определенные какие-то лекарственные препараты. И когда этот острый период вы лекарственными препаратами прошли и все, помогли своему ребенку снять этот воспалительный процесс, следующий этап чаще всего забывается о том, что нужно дальше лечить, потому что ангина, вроде бы вы с ней справились, но сам воспалительный процесс еще полностью не ушел из носоглотки. И вот тут как раз начинается самая большая проблема. Практически 100% родителей, не задумываясь о том, что в дальнейшем это может привести, недолеченная ангина может привести к каким-то хроническим серьезным заболеваниям. К сожалению, не зная, ничего не делают. Я все-таки рекомендую, послушайте, пожалуйста, меня, потому что у меня есть опыт не только как работы с другими людьми, у меня есть опыт собственный ребенка, который прошел все эти горести и тяжести по удалению. Мне удалили частично в детстве гланды, потом еще раз удаляли гланды, и впоследствии, к сожалению, мне это только у меня лично привело к серьезным заболеваниям легких, и потом я оказалась очень в серьезном таком положении. Была на очереди на операцию, вторую по области стояла, и все-таки тут как раз мама, слава богу, пока там очередь запланированная подходила к тому, что меня должны были положить на операционный стол, мама очень много со мной поработала, но это был где-то месяц, плотно каждый день, и тем самым помогла, спасла меня. Нет, мне операцию не сделали, я со своими легкими, слава богу, стелсными, и все это нормально. Но в будущем, конечно, я уже, зная, что такое может произойти, я еще где-то, скажу так, долго, до лет до 20 точно следила очень за своим горлом, чтобы не привести никаким каким-то сложным последствиям. А потом, слава богу, все было нормально, но при любой простуде это сразу же все проваливается в верхние дыхательные пути.
И поэтому у меня нету ангины, но зато, к сожалению, сразу есть, если что, даже если простыла или замерзла, сразу же это бронхит. Но я знаю, как с этим справляться безмедикаментозно. Вот, и я себя поддерживаю, слава богу, все это у меня в порядке. Нет никаких таких сложных диагнозов. И теперь хочу сказать, что же можно сделать для того, чтобы помочь своему ребенку снять те воспалительные процессы, справиться с этими воспалительными процессами, чтобы тело окрепло и дальше уже не было этих постоянных весенне-осенних рецидивов. В первую очередь, конечно же, это следить за тем, чтобы следить за одеждой. То есть должно быть обязательно тепло. И самое важное, самое главное для горла и для легких – это состояние ног. Не здесь тепло даже, а именно ноги. Если ноги замерзают и ноги холодные, значит всегда будет ангина, тонзиллиты, бронхиты, и сопли и все прочее. Поэтому следите за детьми, чтобы ножки были всегда в тепле. Если у ребенка ноги потеют, значит меняйте в течение дня 2-3 раза носочки, чтобы они были сухие. Но если они потеют, то это показатель как раз тот, что внешние ножки теплые, а внутри они могут быть холодные. Чаще всего это именно холодные внутри ноги. Их трогаешь, а ребенок даже, он к этому привык, он даже не понимает, что у него, в общем-то, ноги, они холодные, потому что у него нету сравнения, он не знает, что состояние, когда у него теплые ноги, у него всегда холодные ноги. Есть взрослые такие, с таким же симптомом. И поэтому что нужно сделать? В любом случае одевайте носки шерстяные. Особенно вот в осенне-зимний, весенний период. Шерстяные носки практически всегда должны быть на ребенке. Желательно, чтобы они были выше голеностопа, практически, почти как гольфы. И вот именно, давайте даже гольфы. Именно такие носки дадут возможность восстановить теплообмен, нарушение теплообмена, который идет от ног. Значит, по поводу тепла и именно зона холода, которая, будем говорить так, подвержена воздействию холода, это щиколотки. То, что сейчас обычно, вообще не просто обычно, а вообще все, так как модно ходить с голыми щиколотками, скажу, ребяточки, все, кто ходит так, у вас в любом случае будут проблемы с бронхолегочными состояниями и мочеполовой системой. Но на эту тему я сделаю отдельное видео. Пока мы говорим про ангины, гланды, тонзиллиты и храп, детский храп во сне. Это, значит, тепло в ногах. Обязательно перед сном, каждый день давайте ребенку теплый чай. Можно чай с медом, можно чай с молоком, можно травяной чай, лучше травяной чай с молоком, можно травяной чай с имбирем и медом. То есть варианты чаев, которые повышают иммунитет и нормализуют именно теплообмен в теле, он большой, и многие из вас это знают. Конечно же, чай с малиной, конечно же, чай со смородиной. Что у вас есть, то и используйте в первую очередь. И, конечно же, использовать нужно то, и давать ребенку то, что он хочет. Потому что точно тело просит и будет пить то, что этому телу индивидуально необходимо. Допустим, я вам сказала сейчас чай с малиной, а ребенок не любит малину. Это значит, что именно малина для вашего ребенка не даст те необходимые результаты, которые даст тому человеку, который хочет пить малиновый чай и с удовольствием пьет малиновый чай. Если вы даете ребенку чай, допустим, с имбирем, и он не хочет, точно такой же вариант. То есть данному ребенку имбирь не подходит, а если кто-то, у вас ребенок просит с имбирем и говорит, я люблю, ой, какой вкусный, мне он очень нравится, а можно еще такой чай, вот давайте. То есть что важно? Важно индивидуально подходить к каждому ребенку с теми рецептами, которые вы ему даете. Подход должен быть сугубо индивидуальный. И ни в коем случае не должен быть подход с позиции такой, что это полезно, значит, ты будешь пить.
Нет. По поводу меда. Очень многие говорят, что мед, вот у моего ребенка аллергия. Значит, мед, медов очень много. Вариантов очень много. И каждый мед имеет свою субстанцию, свою коллекцию витаминов и минералов. Есть, если, допустим, если ваш ребенок, вы считаете, что, или он там, ну, считаете, видите, естественно, знаете, что у него, возможно, аллергия. Прежде чем говорить нет, не спешите. Нужно, если вы, допустим, у вас такая возможность есть, поехать на медовую ярмарку. И там огромное количество разных медов. И еще есть мед, допустим, алтайский, есть мед бурятский. Есть мед где-то у вас, который собирается рядом с вами, буквально в вашей же области. Вот. Нужно взять, и там у каждого продавца меда есть маленькие палочки для того, чтобы попробовать. Вот даже не нужно эти палочки, а лучше зубочисточку взять, прям с собой взять коробочку и чистенькой вот этой зубочисткой взять мед и дать ребенку попробовать. Он пробует и дальше говорит, вкусно, невкусно. И таким образом можно подобрать мед, который подходит именно вашему ребенку. Потому что это очень важно. И могу сказать, что вот у меня тоже есть мед, который я вообще просто не переношу. Мне от него не просто плохо, у меня начинает болеть желудок. У меня не аллергия, а сильно болит желудок. Это, допустим, вот есть такой мед подсолнечника. Ну, никак я его. Есть мед, который я люблю. Что такое люблю? Тело с удовольствием пьет. Ест. Есть мед, который я могу съесть, но он как-то вот что-то не очень. Я этот вот, который не очень, точно знаю, что я его не принимаю, то есть я с ним не пью. И да, у нас в семье у каждого человека есть свои предпочтения, поэтому в моем доме мед есть разного варианта, разного вкуса, с разных мест. И да, мы точно знаем, кому и что, и когда, и на столе бывает стоит несколько вариантов меда. Это очень важный момент, и советую вам попробовать таким вот образом выяснить индивидуальные предпочтения тела вашего ребенка. Это не ребенок капризничает, это тело говорит о том, что ему это не подходит. И еще что скажу, конечно же, молоко с маслом. Может быть такое. Не нужно делать это в течение месяца все одно и то же. Сегодня сделайте, дайте одно, потом дайте другое. Допустим, молоко с маслом или даже можно чай с маслом. Прежде чем вот это вот дать, хорошо переболтыхать, сделать такой миксик, чтобы ребенку было не противно от этой маслянистой пенки, которая сверху покрывает. И переболтыхав это хорошо, не горячий. Чай должен быть комфортно теплый, чтобы не обжигаться. И тут тоже индивидуальная температура. Кто-то любит разную, то есть каждый, мы все любим разную температуру. И таким образом все нужно давать ребенку согласно его предпочтений. И в первую очередь, конечно, спрашивать самого ребенка, не злиться на его, это не капризы, а понимать и понимать своего ребенка. Что очень хорошо еще, конечно же, это чисто шерстяной, допустим, шарфик, чисто шерстяной, без акрила, без полиэстера, чисто шерстяной. Сейчас очень много таких вариантов, и нитки есть такие, в конце концов, если вы не умеете вязать, можно попросить, чтобы вам связали маленький такой снудик или шарфик, чисто шерстяной, мягкий, нежный, комфортный. Вот. И одевать не ночью, а днем. Потому что чаще всего ночью ребенку неприятно спать. Ночью одеваете носки. А вот днем одеваете носки, естественно, шерстяные. И обязательно вот горло обмотать чем-нибудь таким мягким, комфортным, нежным, натуральной шерстью. И таким образом нужно это все проделать, ну, как минимум месяц. А то, может быть, и получится, что вообще всю зиму нужно так следить за своим ребенком, если у него уже длительные хронические заболевания. И, конечно же, тут важный момент. Те напряжения, которые вызваны уже у ребенка в связи с длительными процессами, воспалительными процессами в горле, конечно, их нужно снимать. Это все скапливается в верхней диафрагмальной зоне. По поводу верхней диафрагмальной зоны и напряжения верхней диафрагмальной зоны вы можете посмотреть видео на моем канале. И внизу под нашим этим видео будет дана вам сноска,
на это видео. И все БФМщики, кто знает, как и что работать с верхней диафрагмальной зоной, пожалуйста, пожалуйста, каждый день во сне работайте с ребенком. Но так как это хроническое уже состояние, и в любом случае, если ангина уже длительный период, то желательно, чтобы вы работали через вату. Если ребенок только заболел у вас, и вот буквально все, ангина, вы понимаете, что вот сегодня вот все уже горло красное и начинаются процессы. Не спешите сразу же таблеточки давать, вот вы можете обойтись без таблеточек, а в эту же ночь, или ребенок вам говорит, у меня горлышко болит, и вы понимаете, что он начинает подкашливать что-то такое, с этой вот в эту же первую ночь берете и начинаете работать с верхней диафрагмальной зоной по первой ступени, в первую очередь, по первой ступени с ребенком, столько, сколько тело позволит. И как только ребенок снимет ваши руки со своего тела, естественно, все это нужно мягко делать, как вас учили на семинарах, и таким образом начинайте с первого дня. Естественно, все, что выше я говорила про питье, согревание, и вполне возможно, можно еще ингаляции делать, но вот ингаляция не столько помогает, сколько чаи, прогрев и, конечно же, БФМ, который в ваших руках сделает то самое чудо, и ангина проходит буквально мгновенно. Не бойтесь это делать во время температуры. Температура падает, и это уже 100% просто вам могу сказать. И есть много родителей, которые практически пользуются сразу же работой по первой ступени, когда ребенок заболевает. В эту же ночь начинает работать, температура буквально вот уже 38-39, начинает работать, и в течение часа-двух температура падает. Можно этот подход делать, работать с ПФМ несколько раз за ночь. Это уже зависит от вашего материнского чутья или отцовского чутья и вашего желания помочь ребенку. Вот. И сколько можно сделать несколько подходов. И в течение 2-3 дней буквально все это вот прекрасно куда-то исчезает. Я думаю, что на этом все. Желаю вам всем здоровья, здоровья вашим детям и всего-всего хорошего. До встречи.